кушала я раньше. Ну, прожила я вот тут у Знаменки всю жизнь. И детство, и родилась здесь, и детство все прошло. Было у нас весело. Бегали на речке, дети мы купались. Было и не жарко, и тепло ж это. А сейчас... Вот летом и зимой какая была погода? Летом раньше было хорошо. Температура была, наверное, градусов, я там знаю, 27 до 30. И не жарко, как-то не так не пекло, как сейчас. А сейчас невозможно. Не знаешь, куда спрятаться. Такая жара, так жарко, так это все мучает, эта жара, что не дай бог. Тогда полива не было, когда жары не было? Раньше как-то... Дожди шли часто, да? Да, дождики проходили раньше, это, глядишь, туда-сюда дождик. Мы уже, дети, бегаем босиком по лужах, такие лужи наливались большие. Пшеница же росла. И дети, мы гуляли вообще под дождик хорошо. Сейчас дождей вообще нету. Жара только пекет. Мы... А что на огороде сажаете? А что мы раньше картошку сажали там? Ну, все, что необходимое. Оно само росло. Никто не поливал, ничего не делал. Оно само росло и все. А сейчас без полива нет? А сейчас, ой-ой-ой, без полива ничего не растет. Даже не то, что льешь ту водичку. Оно, растение, крутится, заворачивается, какие-то болячки нападают, какие-то непонятные эти тли съедают все растение. В общем, караул.